Всем здравствуйте. Наверное, некоторые сталкивались с такой проблемой. В приоре под панелью что-то стучит. Есть много вариантов, конечно. Во многом это петли капота, но тут другой звук, пластмассовый такой. И вот я все это перебрал, тут ничего не мог найти. Оказалось, это сейчас вдруг поможет это видео некоторым. Здесь боковую пластмассу вот открываете, и бардачок тоже. И вот здесь вот этот, как это называется, я не знаю, это от сигнализации, либо мозг, ЭБУ может. Вот такой звук. На кочках всегда слышно. Проверяйте, закрепите. Наверное, некоторым помог.